Называл меня нежной и говорил «люблю». Дышал и прикасался, как будто еще вчера. Ты целовал мои губы так сладко и не спеша. Мне даже казалось однажды, что это рай. Ты все старался скрыть от других, а я думала, что пойму. Ты говорил, что хочешь детей, но все на потом. То, что я делала с моей стороны, потому что поверила. Ну ладно, хотелось вообще не о том. Ты знаешь, бывает, выходишь из дома и хочешь бежать, как будто вокруг все знают, и знают уже давно. А ты стоишь, прибитый к земле, и всем тебя жалят. Но ты один, а они все там, и они заодно. И тогда ты мечешься, пишешь письма, куда-то бежишь, спотыкаясь, забывая напрочь слова. И зачем это все? Хоть ты понимаешь? Скажи, разве можно построить сначала все то, что сломал? Разве можно вот так вот испить кого-то до дна, закружить, заболтать, залюбить и просто уйти? Разве можно любовь как занозу в сердце загнать, ослепнуть, пропасть и так сильно сбиться с пути? Мы больны, мы задеты, мы чем-то пробиты насквозь. Мы хотели навеки, увы, но вот тут не сбылось. Поздно уже, за стеной еле слышно ключи, но и дверь.